В Норильске бушует пурга, ураганный ветер буквально порвал крыши домов. Очевидцы сняли видео, как часть кровли сдувает с многоэтажки, и она летит дальше по крыше, а другой дом наполовину остался без покрытия. За ночь снегом замело и подъезды. Погода практически парализовала работу аэропорта Норильска. Синоптики сообщили, что сегодня возможно усиление южного ветра до 33 метров в секунду. Такие метели северяне называют черной пургой. Из-за разрушений, которым привел ураган только за 2 дня, прокуратура организовала проверку. В ведомстве оценят соблюдение жилищных прав и требований о ликвидации последствий ЧС и установят, насколько хорошо власти борются с последствиями стихии.